Уберите его подальше. В Караганде более 700 жителей нескольких улиц частного сектора просят перенести мусоросжигающий завод за пределы города. В его печах уничтожают медицинские отходы, и это очень тревожит местных жителей. Ведь черный дым спускается на дома. Карагандинцы считают, что черный дым, спускаясь на дома, наносит вред здоровью и просят власти принять меры. Репортаж Марины Неватовой. 4 октября, Потанина, 111. Завод по утилизации медицинских отходов. Вот опять, пожалуйста. Дымят в полный рост. Эти кадры нам предоставили жители района Михайловка, которые живут недалеко от завода по утилизации медицинских отходов. Люди рассказывают, что такую картину наблюдают нередко и последствия от выбросов ощущают на себе. Вредны для окружающей среды, для экологии, для здоровья. Белье все грязное, в пыли. Пыль это не отстирывается. Потом дети стали часто кашлять. Здесь 300 метров от нас весь ветер, как раз направление ветра, когда идет на наши дома и оседает. Но ночью меньше видно, а дыма больше идет. Открываем окна, дус там воняет. Вот прям вонища. Здесь сжигают там и бинты, и шприцы, и, говорят, руки-ноги сжигают. Руки-ноги, да. Да, и с онкологией везут, и тут диспансеров везут. Все сюда везут. А расстояние у нас здесь 530 метров до нашего дома. Там есть ближайшие дома, которые расположены 430 метров. Местные жители говорят, что несколько лет назад, когда строили этот завод в черте города, никто не интересовался их мнением, просто поставили перед фактом. Никто не против здесь этого завода. На самом деле это абсолютно нужная вещь для города. Куда-то медицинские отходы девать нужно, да, вы с этим согласны, да? Вот. Но, конечно же, это не в черте города, не 400 метров до ближайшего дома это делать. Руководство компании с претензиями не согласно. Показывая оборудование, отмечает, что вся утилизация происходит по стандарту. Газы после сжигания нейтрализуются щелочным раствором, и воздух в округе не портится, утверждает директор. Человеческих останков в печах нет, их хоронят в специальном месте. Дирекция завода уверена, что дымом Михайловку могли заполнить также другие предприятия, и нужно провести проверки. Мы сжигаем медицинские отходы. В медицинских отходах входит пластик, бумага, текстиль. Полистирол. Не работала термопара на каких-то участках, температуру, которую меряют. Чуть была разрушена герметичность самой установки. Такой показатель дает, что там 500 метров отсюда, чтобы там человек побеспокоился. Точно. Да, и выброс сажи чуть больше допустимо. Ну, это минимально. Только в одном участке, я говорю, только в одном участке, незначительно. Это признали как ошибку, мы его исправили, там черный, который вы видели. Но это еще, знаешь, как вы посмотрели, как посмотрели, какой стороны его смотрели, знаете, там его увеличили в 8 раз. Тем не менее, после жалобы жителей Департамент экологии области провел свою проверку. По результатам инструментальных замеров отделом лаборатории были выявлены превышения по взвешенным частицам пыли, а также были выявлены нарушения по эксплуатации инсинераторной печи. Департаментом экологии по Карагандинской области было выдано предписание об устранении выявленных нарушений ТО утилизации ЛТД до 15 ноября 2023 года. Жители Михайловки готовят обращение в прокуратуру и в суд. Они хотят, чтобы завод перенесли подальше от жилых домов. Марина Неватова, Жнайдар Рахимжанов, Астана Таймс из Караганды.